Компания Faberlic является признанным экспертом по уходу за кожей лица и тела, поэтому мы создали стиральный порошок Дом Faberlic, не вызывающий раздражений. Обычный порошок плохо выполаскивается из ткани, и его частицы могут вызывать раздражение и зуд. Дом Faberlic отличается концентрированной формулой, благодаря которой он полностью вымывается из ткани, не раздражая кожу. Экспертная чистота без раздражений. Этой зимой, покупая 2 пачки порошка, 3-ю вы получаете в подарок.